Добрый день! Я рада приветствовать вас на уроке самопознания. Продолжаем тему нашего урока «Родная природа». И давайте вспомним казахскую пословицу: «Если бы не источник, засохла бы река». Вода – красота всей природы. Вода жива, она бежит или волнуется ветром, она движется и дает жизнь и движение всему ее окружающему. А сейчас я хочу вам рассказать рассказ Ыбрая Алтынсарина, который называется «Чистый родник». 3 путника встретились у одного родника. Родник вытекал из каменистого места. Вокруг него рос густой лес, ветви и листья которого затеняли родник. Вода в роднике была чистая, холодная, как лед, и блестела, как стекло. На то место, откуда вытекала вода, кто-то положил камень с котел величиной, просверлил его и обтесал, и в том месте, где стекала вода, высек надпись: «Эй, путник, будь чистым, как этот родник!» Когда 3 путешественника, напившись вдоволь воды, прочитали надпись, то один из них, по-видимому, купец, сказал: «Умные слова здесь высечены. Ручеек от родника бежит днем и ночью, не переставая, и протекает дальние земли. И чем дальше течет, тем все больше вливается в него других ручейков. Так, протекая, превращается он в большую реку». Из этого следует такой вывод: ты, человек, тоже не переставая работай, никогда не останавливайся и не предавайся лени. Если будешь поступать так, то в конце концов будешь великим и достигнешь цели. Вот о чем говорит эта надпись, как я разумею. Второй путник был бедным мулой. Он, качая головой, сказал: «Нет, я думаю, не так. Смысл этой надписи куда более значительней, чем вы предполагаете. Этот родник готов для всякого. Кто изнывает от жары, тому он дает прохладу и душе усладу. Кто хочет пить, тому утоляет жажду. И за все это он ни от кого не ждет награды». А если так, то смысл этой надписи таков: если делаешь кому добро, то не возлагай на него обязанность ответить тем же. Вот о чем говорит эта надпись. 3-й путник, очень стройный, красивый юноша, стоял молча. Товарищи спросили его, как он думает. Юноша ответил: «Я думаю иначе. Если бы вода в этом роднике стояла спокойно на одном месте, то травы и мусор, попадая в нее, замутили бы и загрязнили ее. Тогда люди и животные не так любили бы родник. Но так как родник течет беспрестанно днем и ночью, то он очищается, и за это его все любят. Если так, то смысл надписи такой: душу и тело храни в чистоте, как этот родник. Ибо когда смотришь в него, то видишь, как в нем отражаются блеск солнца и отсветы травы. И если они глядятся в него, поэтому душу, как этот родник, держи открытой для всех. Пусть в ней видно будет все». Вот о чем, по-моему, говорит надпись. Вопросы для размышления.
Почему вода из родника чистая, как кристалл? Как вы думаете, где у человека находится источник красоты? Что необходимо сделать, чтобы сохранить свое сердце в чистоте? Ну а сейчас переходим к творческой деятельности. Выполните в тетради рисунок к стихотворению Владимира Орлова, который называется «Уроки природы». Расскажите, чему нас учит природа. Нас в любое время года учит мудрая природа. Птицы учат пению, паучок терпению, пчелы в поле и в саду обучают нас труду. И к тому же в их труде все по справедливости, отражение в воде, учит нас правдивости. Учит снег нас чистоте, солнце учит доброте. Каждый день зимой и летом дарит нас теплом и светом. И взамен ни у кого не попросит ничего. У природы круглый год обучаться нужно. Весь большой лесной народ учит крепкой дружбе. И завершить урок хотелось бы такими словами. Секрет красоты природы заключается в ее чистоте, бескорыстном служению окружающим. На этом наш урок закончен. До свидания, до новых встреч!